Никита, здравствуй. Да-да, ты, Никита, здравствуй. С Новым годом тебя. Ох, какой ты большой стал, а? Второклассник, шутка ли? А сюрприз-то мой тебе понравился? Знаю, что понравился. Никита, такой большой ты, что знаю, тебе уже не так интересны хороводы со мной всякие, песни и стихи рассказывать тоже не так, как раньше, интересно. Больше подарок хочешь получить, правда ведь? Это нормально. Вот я, Никита, попрощаться с тобой пришел. Ты не расстраивайся, ненадолго. Ты когда вырастешь, Никита, будешь большой, у тебя будет семья своя. И детки маленькие будут. И вот тогда, Никита, я к тебе приду. Деткам твоим подарки подарю. Точно так же, как когда-то маме, папе твоим подарки я дарил. А потом, как подросли они, я с ними попрощался. Чтобы прийти, когда ты появишься. Дорогой ты мой хороший Никита, я тебе секрет открою. Приятно подарки получать, но вот дарить их намного приятнее. Поэтому теперь, с этого года, я тебя, Никита, назначаю своим помощником. Вот можешь кому-нибудь подарок подарить, сказать, что это от Деда Мороза, если хочешь. А я никому не скажу. Договорились. Большой ты уже. Да и умница ты. Очень хороший ты мальчик. Продолжай так же хорошо учиться, стараться. А фантик у тебя будет замечательный. И в Астрахани тебе желаю успехов и удачи. И поймать снова самую крупную рыбу. Степа, играть не забывай. Очень он любит тебя. Ну что, дорогой Никита, с Новым годом тебя. Слушайся маму и папу. Они тебя очень любят. Не забывай про Деда Мороза и про то, что ты теперь мой главный помощник. С Новым годом, Никита!